Здравствуйте, я приветствую вас всех с началом нашей работы. Мы сегодня проводим очередное республиканское методическое объединение, собрание республиканского методического объединения предметной области искусства. Мы с вами уже давненько не виделись, есть о чем поделиться, и мы впервые, вот уже 3 года мы проводим собрание, и впервые мы освещаем вопрос, который связан с демонстрацией или трансляцией лучших практик мировой художественной культуры. То есть, собственно, ради этой темы мы организовали это собрание. Но так как бы наши участники это будут они освещать по первому вопросу, я сейчас вам подготовлю, то есть я расскажу о повестке дня и приглашу к докладу, собственно, основных участников, которые у нас сегодня на собрании присутствуют. Мы рассмотрим сегодня 4 основных крупных вопроса. Первый – это 3 докладчика. У нас лучшие практики преподавания мировой художественной культуры в Республике Коми. Я знаю, что коллеги уже показывали свой опыт в Северном культурном форуме и на наших мероприятиях, но не все могут принимать участие в таких, то есть не все могли принимать участие, и мы все-таки дублируем немножко дублируем, немного новое какое-то информационное поле создаем. Мы знаем, что с предметом мировая художественная культура связано очень много проблем в рамках общеобразовательных школ на сегодня. И мы не уверены, что этот предмет, он задержится в школе или будет, в общем-то, находиться в школе. Но предмет интересный, и мы не должны вот на сегодняшний день его, собственно, не брать во внимание в предметной области искусства. Поэтому мы тоже на него хотим обратить внимание. Значит, какие докладчики? Это Ольга Олеговна Чегисова, учитель литературы имени МХК гимназии искусств при главе Республики Коми. Она сама назовет свой доклад. Я сейчас не буду говорить тему доклада, она сама его осветит. Королева Екатерина Николаевна, учитель МХК средней общеобразовательной школы номер 26 города Сыктывкар. И вот мы еще ждем одного участника первого вопроса, это Малахова Анастасия Николаевна. Она преподаватель мировой художественной культуры в Сыктывкарском гуманитарно-педагогическом колледже имени Куратова. Она подойдет, и мы с вами сможем выслушать ее доклад. Кроме этого, у нас сегодня один видеодоклад, его нам прочтет Анна Евгеньевна Шмелева. Она является преподавателем детской школы искусств города Сосногорска. Это впервые такой у нас выход. Я очень этому радуюсь, потому что наконец-то у меня стали появляться докладчики со стороны, со собственной инициативы, то есть проявляя активность, выходят с докладами. Ну, Анну Евгеньевну, скорее всего, я подключу уже под конец как видеодоклад, потому что как бы видеодоклад не предполагает беседу, а наши доклады мы можем вести в системе обратной связи. Если кто-то подключился к нам, вы можете задавать вопросы, у нас работает чат, и в рамках чата мы можем отвечать на ваши вопросы. То есть такая обратная связь в рамках сегодняшнего собрания у нас возможна. Ну и оставшиеся 2 доклада – это итоги конкурса фестиваля «Педагогический вернисаж пути творчества». Это мой доклад. Знаете, что в рамках республиканского методического объединения мы с сентября 2020 года по практически март 2021 года проводили очные мероприятия этого фестиваля. И мне хочется, конечно, поделиться впечатлениями, и мне хочется рассказать об этом событии, рассказать, что у нас произошло за это время, что оно нам дало, участие в этом мероприятии. Ну и очень важный вопрос, тоже сейчас очень актуальный. Я буквально в субботу приехала с конференции, которую организовал Международный союз педагогов и художников. Естественно, мне хочется поделиться своими впечатлениями об этой конференции, рассказать о ней. И самое главное, у нас ставятся вопросы, я поднимала его, наверное, уже не один раз, и вот сейчас мы начинаем этот вопрос, собственно, прорабатывать, потому что нам дали добро со стороны Москвы, что они готовы нас
принять под свое крыло. Они готовы, что в Республике Коми появится свое региональное отделение художников-педагогов. И у нас уже есть кое-какие-то результаты. Нам, собственно, осталось кое-какие вещи провести, чисто технические, организационные. И, возможно, в Республике Коми появится еще один союз, общественный союз. Я думаю, что это тоже будет очень интересно. Я тоже об этом расскажу. Вот сейчас у нас первая презентация, значит, первый доклад. Это лучшие практики преподавания мировой художественной культуры в Республике Коми. Анастасия Николаевна у нас подошла, она готова выступать у нас. Нет, я просто говорила, что вы опаздываете. Вот, поэтому слово я предоставляю Ольге Олеговне Чегисовой. Она вам поделится в своем докладе. Пожалуйста. Что ж, как называется? Разработка. Да. Что ж, добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня я хотела бы с вами поговорить о разработке оценочных материалов по предмету МХК и, конечно, начать с небольшой преамбулы теории. Мы понимаем, что современная, извините за тавтологию, понимание оценивания претерпело достаточно серьезные изменения и в педагогической науке и практике. По сути, изживает в себя традиционный подход к оценке образовательных достижений обучающихся, центром внимания которого главным образом являлась учебная деятельность и эффективность оценивания уровня образовательных достижений обучающихся должна сейчас исходить из учета динамики их личностного развития, сформированности у них основных метапредметных навыков и умений. При этом мы понимаем, что сейчас, конечно, очень трудно говорить о перспективах предмета мировая художественная культура, так как мы не знаем, что нас ожидает в будущем. Однако, если нам удастся сохранить этот предмет, то мы должны учитывать, что при аккредитации любой образовательной организации по реализации основных образовательных программ есть Есть следующий критерий. Это определение соответствия качества фондов оценочных средств организаций, осуществляющих образовательную деятельность, с федеральным и государственным стандартом. То есть при переходе на ФГОС должны изменяться и фонды оценочных средств. И, как мы знаем, раньше у нас МХК входил в блок, в федеральный компонент, а если мы сохраняем его в новой программе, то необходимо обратить внимание на фонд современных оценочных средств и переработать их. Конечно же, что же из себя представляет фонд оценочных материалов? Нужно немножечко совсем в это погрузиться. Фонд оценочных материалов – это составная часть нормативно-методического обеспечения системы оценки качества освоения основной общеобразовательной программы. Она входит в состав учебно-методических комплексов, то есть в частности рабочей программы конкретного учебного предмета. В данном случае нас интересует мировая художественная культура. Разобравшись, куда входит фонд оценочных материалов, нужно понять и что это такое. То есть это совокупность всех оценочных материалов, которые должны позволить нам оценить знания, умения, уровень приобретенных компетенций, обучающихся по всем предметам. Но, как я уже говорила, нас будет интересовать только мировая художественная культура. Оценочные материалы же – это методические материалы, которые регулируют процессы оценивания результатов обучения обучающихся для установления их соответствия требованиям ФГОС. И мы с вами попытаемся немножечко разобраться, что из себя представляет современные оценочные материалы по предмету мировая художественная культура. Итак, мы должны понимать, что контроль и оценка прогресса и результатов освоения программы у нас проходит по нескольким тестированиям. Это вводное тестирование, текущее
текущее тестирование, промежуточная аттестация. Промежуточная аттестация еще дополняется итоговой аттестацией, которая обычно выражается в сдаче экзамена, но по мировой художественной культуре экзаменов у нас нет. И вот здесь непосредственно к этапам формирования оценочных материалов по предмету мировой художественной культуры переходим. Обычно оценочные материалы содержат следующие элементы. Это кодификатор, спецификация и КИМы. То есть что из себя представляет кодификатор? Кодификатор – это… Кодификатор содержит определенные требования к уровню подготовки обучающихся, содержит перечень тем, по которым формируются оценочные задания, содержит информацию об уровне сложности. Обычно кодификатор уже включен, например, в какие-то, я думаю, вы знаете, демо-версии по основным предметам, так как там сдается экзамен. Кодификатор же обычно разрабатывается на основе рабочей программы, предметных и метапредметных результатов по предмету, но единых кодификаторов по мировой художественной культуре у нас быть не может. Все зависит от конкретного УМК, по которому работает учитель, и, как мы уже сказали, специального кодификатора мы не выделяем. Однако следует обратить внимание на спецификацию. Вот. То есть спецификация у нас устанавливает как раз порядок расположения заданий, характеристику структуры и содержания КИМа, уровень задания, определяет, какие умения, навыки и задания будут проверять, как они будут оцениваться и проверяться, и сколько времени дается на работу в целом, вот, и в каких условиях у нас, в принципе, задания будут проверены. Ну и непосредственно контрольные изменительные материалы, которые включают инструкцию по выполнению заданий и различные типы заданий базового уровня и повышенного уровня. Здесь также необходимо особо отметить критерии оценивания. Например, при проверке предмета и оценочных материалов по предмету особое внимание обращают именно на критерии оценивания каждого задания. То есть это должна быть специальная шкала для каждого задания отдельно с суммой баллов, которые может получить ученик за то или иное задание, и перевод, так сказать, вот этой бальной системы в какую-то итоговую оценку. Но я хотела бы, наверное, больше не по теории все-таки вам рассказать, а показать на примере каких-то отдельных конкретных заданий, что из себя могут представлять контрольные работы на мировой художественной культуре. Итак, давайте с вами обратимся к оформлению самой работы. В первую очередь это характеристика структуры и содержания, то есть форма проведения аттестации, цель текущей аттестации, время тестирования, условия проведения. То есть мы определяем, по сути, в каких условиях, когда, вот, для чего мы вообще проводим данный текущий, вводный, итоговый контроль. Вот. В данном случае я взяла за основу вводную контрольную работу для 11 класса, вот, и буду задание показывать из нее. Итак, вот вы видите, надеюсь, на слайде как раз структуру для этой работы. Но вот здесь еще один вот пункт есть. Это конкретно, вот, конечно, структура. То есть контрольная работа содержит два варианта. Здесь приведена такая аббревиация. Это базовый уровень и повышенная сложность, которая состоит из 6 заданий разного уровня. Задание 1.3 предполагает краткий ответ на поставленный вопрос. Задание 4.5 предполагает развернутый ответ. И задание 6 включает написание небольшого эссе. Там и условия написания этого эссе. Давайте посмотрим на разные варианты заданий. Вот, и здесь немножко, быть может, обсудим, почему мы выбираем те или иные формы этих заданий. Итак, простите, совсем забыла, так сказать, проверяемые умения. Я выделяла умения из программы рабочей. Вот, я думаю, у вас у всех есть свои рабочие программы, и в рабочей программе мы, конечно, прописывали умения и навыки, которыми должны овладеть наши ученики, метапредметные умения, навыки на определенном уровне. И вот на основе этих выделенных умений вот мы и составили, например, данный контрольный
этот список. Ну, система оценивания работы, требования к оцениванию, перевод, например, баллы повышенной сложности, контрольной повышенной сложности и базовой сложности, они могут немножко отличаться, потому что там отличается, например, немножко задание. Вот, но мы посмотрим. Критерии по каждому заданию тоже вот здесь выведены. Надеюсь, примерно можно понять, как выделены отдельные задания, как они должны быть оценены. Ну и сами задания, давайте на них посмотрим. Вот, например, задание с кратким ответом. То есть внимательно ознакомьтесь с данным текстом, вставьте на место пропусков подходящие по смыслу слова. То есть на основе ключевых каких-то слов, которые в этом тексте появляются, учащиеся должны определить, о какой культуре идет речь, зная, так сказать, особенности этой культуры, вот, они должны понять и какие термины им необходимо будет подставить по смыслу. То есть задание с кратким ответом не предполагает такого рассуждения, но предполагает знание терминологии, погружение в какую-то определенную культуру. Вот. Такие тексты удобно составлять, ну, самое простое, это на основе текстов учебников, где мы немножечко перерабатываем, сжимаем эти тексты до формата небольшого такого по объему и выбираем какие-то ключевые слова и понятия. Тоже такой короткий вариант задания. То есть прочитайте описание памятника, определите, к какой культуре относится, укажите название памятника. Тоже очень такое простое задание, потому что достаточно много мелькает каких-то знакомых понятий и терминов для обучающихся. И задание чуть-чуть посложнее, но в похожем ключе. Например, какому произведению итальянского искусства посвящаются эти строки? Мы читаем стихотворение, и на основе вот этих образов, которые мы выделяем из лирического произведения, мы устанавливаем связь и узнаем произведение мирового искусства. Это задание также, вот это задание еще базового уровня, но я покажу задание немножко усложненное, вот как раз похожее, в таком же ключе составленное. И это задание также встречается и на Олимпиаде. То есть мы с вами, когда составляем свой личный вот этот банк оценочных заданий, ориентируемся еще и на то, что мы с вами готовим ребят не только к успешному написанию каких-то контрольных работ, но мы их развиваем и готовим также к выполнению олимпиадных заданий, достижению каких-то интересных все верно, спасибо. Вот. И вот такие задания, они очень часто встречаются на олимпиадах, когда необходимо ученикам устанавливать связи между разных видов искусства. И вот следующее задание, оно, оно немножко усложненное, как раз связано и с лирикой, и с реальными объектами. То есть, посмотрите, необходимо познакомиться с представленными произведениями, установить, что между ними общего, что различного, и об этом написать. То есть здесь и анализ текстов, как вы видите, и вот анализ, получается, из культуры и живописи. То есть это как раз задание из контрольной работы повышенной сложности, потому что не все ученики легко с ним справляются, однако такие задания тренируют тех, кто ориентирован как раз на углубленное изучение искусства, на как раз поступление, быть может, в вузы, связанные с искусством, и непосредственно на Олимпиаду. Вот. То есть, как вы видите, задания могут быть, даже желательно, чтобы задания были на вот установление этих связей, потому что обучающиеся, они могут запоминать какие-то термины, но они очень редко видят вот эти отсылки, то есть вот эти гиперссылки в искусстве, когда мы читаем текст, и, например, Пушкина, и мы в нем видим отсылку на какое-нибудь известное произведение мировой художественной культуры, на какую-нибудь оперу, на какую-нибудь картину, на какую-нибудь скульптуру. Вот. И это знание, оно поможет ученику не просто по жизни, оно поможет ученику в принципе при выпуске, то есть сформирует ту личность, которой мы...
просто общечеловеческое Да. понимание искусства. Да, вот. Ну, вот, кстати, вот тоже еще одно такое задание хотела бы вам показать. Оно предполагает тоже развернутый ответ, и я его сразу так признаюсь, при составлении ориентировалась на другие предметы. Мы же понимаем, что мировая художественная культура, она всегда соприкасается с другими предметами. Вот. И здесь мы ориентировались на связь с историей и обществознанием. Почему? Вообще задание сформулировано так, как формулирует его на ЕГЭ по обществознанию. То есть, когда ученикам дается какая-то спорная цитата, им необходимо подобрать аргументы «за» и «против». В простом базовом варианте, допустим, мы предлагаем какую-нибудь не очень сложную цитату, вот, и предлагаем подобрать только аргументы «за» или аргументы «против». В сложном варианте мы можем и «за», и «против», и подобрать, например, несколько точек зрения. То есть, чтобы ученики могли почувствовать себя и на том, и, как говорится, и на другом месте, на другой позиции, вот, и выразить свою точку зрения. Ну и, конечно же, небольшие эссе, которые мы предполагаем в написании, конечно, можно их формулировать просто. Например, на основе тех тем, что изучали обучающиеся в течение года. Вот. Я же хотела предложить ориентироваться и на цитаты об искусстве, о культуре, так они обращаются не только к конкретным предметам искусства, а все-таки каким-то общим понятием вообще мировой художественной культуры. То есть что такое красота, что есть подлинное искусство, вот, в чем, что можно назвать красивым. То есть и рассуждения на основе вот таких вот цитат и подбор вот к этим рассуждениям примеров из изученного, конечно, позволит обучающимся, как мне кажется, больше погрузиться вот в изучаемый наш предмет. Как вы видите, задания могут быть совершенно разные, но я, наверное, призываю в какой-то степени отказываться все-таки не навсегда и не во всех случаях возможно, но отказываться от заданий, где просто предполагается выбор правильного ответа из данных предложенных, потому что, как мы знаем, в принципе, контрольные по ФГОС, они больше ориентируются на рассуждение, на размышление, на установление как раз вот этих метапредметных связей. Поэтому я надеюсь, что какие-то мысли, которые я сейчас высказала, будут вам полезны, уважаемые коллеги. И, быть может, я потом оставлю адрес электронной почты и могу для желающих какие-то вот такие контрольные, какие-то такие интересные задания выслать и отправить, вот, чтобы вот, вы могли на основе их создать еще более уникальный продукт, вот, и они станут какой-то основой вашего личного банка заданий. Что ж, большое спасибо. Ольга Олеговна, сейчас я еще задам пару вопросов, потому что в чате задаются вопросы. Хорошо. Значит, это, наверное, будет вопрос не только к вам, но и ко всем участникам нашего диалога. Немножко поближе сяду, чтобы было видно меня. Значит, задают уже вопрос, что будет предметом мировая художественная культура? Как вы это, собственно, эту позицию оцените? Вот как и происходит у нас в учебном заведении. Мы предметы мировая художественная культура перенесли в формат такого элективного курса пока. Но мы пытаемся сейчас разработать хотя бы какое-нибудь положение, которое позволит нам, быть может, на специальных факультетах, вот, на дополнительных вот наших факультативах, да, этот курс все-таки оставить, потому что все понимают значимость мировой художественной культуры и понимают, что заменить МХК просто астрономией, вот, это будет не связано с формированием личностного суждения и мнения будущего нашего выпускника. То есть, собственно, мы сейчас говорим даже не о какое-то предметное содержание, мы говорим о общей компетенции, общечеловеческих компетенциях наших выпускников, потому что область искусства, она как раз определяет область формирования личностных суждений, мнений, и не только на предмет искусства, но и оценки вообще событий мира. Поэтому я думаю, что надо об этом говорить, не зря мы связываем задание, вот то, что вы сейчас говорили, с обществознанием, потому что это идет с историей, конечно. С историей, вот. Не зная истории, нельзя
точно сказать, а почему человек внезапно захотел создать вот такое В произведение. вашем учреждении все-таки сохранность Да, мировой художественной культуры планируется, и да. это должно порадовать моих коллег с Москвы, потому что они тоже с таким сожалением говорят, что как это так, у нас этого предмета не будет. Но я думаю, что мы будем в лучшую, с надеждой смотреть на Да, нашу область. я очень надеюсь, что если мы сейчас, быть может, перепишем, займемся доработкой каких-то наших учебных программ, вот, банком оценочных заданий, и мы докажем просто уникальность нашего предмета. Вот. Хотите, я вам предложение сделаю всем троим, которые здесь мне сейчас присутствуют? Дело в том, что я занимаюсь сейчас разработкой республиканской олимпиады по культуре республики, не республики, а региональной культуре, связанной с, ну, во-первых, с столетием, в общем-то, нашей республики, а второе, в рамках проекта «Культура для школьников». Вот то, что сейчас Ольга Олеговна говорила, оно вполне включается вот в вопросы разработки оценочных средств в создании оригинальных, интересных заданий по региональной культуре. Причем ограничение региональной культуры не должна сужать только нашей республики. Мы, скорее всего, должны ориентироваться на культуру народов севера. Это Архангельская область, Кировская область, это Вологодская область, это Ханты-Мансийская область. Потому что дети, они соседствуя с ними, должны в какой-то степени, они все равно привлекаются к культуре. То есть мы говорим о культуре российского севера. Вот. И если у вас возникнет желание принять участие, а мне нужны помощники, потому что эта олимпиада, она будет, предполагает 4 уровня заданий, то есть уровни какой? Начальная школа, то есть задание для начальной школы, задание для основной школы, для школьников, задание для старшеклассников и задание для педагогов и их родителей. То есть 4 уровня. То есть второе, что вопросы, я не говорю, что надо много вопросов сочинять, а на каждый уровень в базе данных, ну, по крайней мере, ребенок должен ответить на 16, минимальное количество 16 вопросов. Из них 2 вопроса по музыке, 2 вопроса по изобразительному искусству, 2 вопроса по архитектуре, 2 вопроса по народной культуре, 2 вопроса по театру и 2 вопроса по кинематографу. Это стезя учителей мировой художественной культуры, согласны со мной? Да, поэтому я очень надеюсь, что вот буквально вот за эти 2 недели вы мне поможете сформировать этот банк данных, вы мне поможете сделать эту интересную олимпиаду и подключите своих детей и своих родителей к участию в этой региональной интересной олимпиаде, тем более она связана с такими интересными проектами, как «Культура для школьников», всероссийским проектом «Культура для школьников». Ольга Олеговна. Да, вот я еще увидела один вопрос, можно? Да. Вопрос о доле музыки в уроке МХК и возможные задания. Такие задания у нас тоже предполагаются. Конечно же, мы их разрабатываем с учетом того, что мы включаем аудиофрагменты для учеников, или это такие очень комплексные могут быть задания, когда вы даете просмотреть, например, кусочек кинематографической какой-нибудь ленты, где закадрово играет эта музыка. Вот. И здесь просто, и может быть это известная музыка, а может быть просто о роли музыкального сопровождения в данном конкретном фрагменте. Потом не нужно забывать, что музыка, она у нас и в поэзию проникает, она проникает у нас и в живопись, это попытки изобразить музыку в живописи, это просто передача, опять же, и портреты известные, вот, известных композиторов, это литературная основа оперы, вот, и их связь. То есть это очень тесная связь. Я думаю, особенно будет в 20 веке интересно посмотреть на... То есть у нас вот олимпиадные задания, они делаются на материале мировой художественной. Да. А нам бы, конечно, хотелось, чтобы у нас был свой интересный компонент. Я думаю, что он богатый очень, и мы ничем не хуже можем выглядеть, собственно, России. И я согласна полностью с Ольгой Олеговной в том плане, что даже мы говоря, когда о предмете мировая художественная культура, мы не можем области искусства, а их бывает очень много, они все работают во взаимодействии, и качество преподавания предмета мировая художественная культура определяется тем, насколько педагог качественно находит вот эти связи.
Спасибо, Ольга Олеговна. Да, большое спасибо. Следующий доклад у нас. Сейчас я покажу. Значит, у нас будет выступать Королева Екатерина Николаевна. Она расскажет о своем материале, и я сейчас открываю презентацию. Вот это да. Значит, и предоставляю слово Екатерине Николаевне. Спасибо, Ольга Олеговна. Добрый день, уважаемые коллеги. И я, наверное, в какой-то мере где-то даже продолжу сейчас предыдущее выступление. Если до этого моя коллега рассказывала о создании контрольно-измерительных материалов, у меня будет немножечко вопрос в какой-то области поуже, в какой-то области пошире. Потому что я буду рассказывать о творческих заданиях, которые могут как раз-таки создавать учителя музыки, литературы, могут вообще на стыке работать учитель, допустим, там рисование, технологии и учитель русского языка и литературы, истории, обществознания. Ну и, конечно же, никуда мы не можем уйти от такой проблемы, как проектная деятельность, создание проектов. И вот, на мой взгляд, как раз-таки именно наш предмет «Мировая художественная культура» позволяет создавать на стыке нескольких предметов очень интересные проекты. Я не буду долго останавливаться как раз-таки на теории, чтобы побольше успеть рассказать о творческих заданиях и привести примеры конкретных проектов. На экране вы видите формулу, которая мне очень нравится. Она выражает сущность методики преподавания мировой художественной культуры, взволновав, заставить задуматься. И вот здесь как раз-таки перед вами такая интересная схема, которая как раз-таки показывает, что когда ребенок выполняет творческое задание, связанное с искусством, это всегда связано с проживанием. А если ученик это прожил, то как раз-таки у него это уже останется в памяти, останется в душе. Итак, одно из самых простых заданий, которые могут использовать учителя на любых предметах, это как раз-таки оформить красиво тетрадочку с надписью МХК. Из практики в нашей школе, а я работаю в Сыктывкаре в школе номер 26, мы как раз-таки такую надпись используем не только на уроках МХК. Мы предлагаем создавать надпись «Литература», например, а потом создавать интересные даже закладочки. И вы знаете, как интересно происходит, когда старшеклассники как раз-таки для ребят помладше создают вот такие закладочки или вот такие вот надписи. И они пользуются огромной популярностью. Например, очень хорошо проходит вот такой вот интересный проект. Это историко-культурная реконструкция на стыке как раз-таки уроков истории, литературы. Сюда подключаются как раз-таки учителя из области искусства. Это когда создается летописная страничка или дамский альбом, вы увидите на следующем слайде. Потому что если мы с вами посмотрим, как создается эта страничка, очень много умений здесь требуется и очень много смежных областей. Это как раз-таки умение стилизации, а для этого нужно очень внимательно прочитать текст. Это мы погружаемся в историю, мы узнаем материал, как вообще создается все это. И вот потом в итоге получается вот такой вот продукт. И нужно сказать, что как раз-таки это может быть очень интересным проектом. И вот как раз-таки следующий интересный проект – это литературные интерьеры. Этот проект мы реализовали год назад в нашей школе вместе с учителем технологии. То есть как раз-таки мальчики изучили различные интерьеры. Нас интересовали в пушкинском произведении «Станционный смотритель» интерьер смотрителя. В произведении Ивана Сергеевича Тургенева «Бирюк» еще один интерьер. Кроме того, мы остановились как раз-таки еще на интерьере из произведения Николая Васильевича Гоголя «Тарас Бульба». И затем задача, посмотрите, какая детальная. Нужно было, во-первых, познакомиться с очень большим количеством предметов быта, а затем как раз-таки создать небольшой вот такой вот макет. И как раз-таки, когда ребята защищали такой вот проект, обогащение было колоссальное, конечно, знаниями, потому что здесь нужно было не только рассказать, как они это создавали, но и даже употреблять лексику той эпохи для того, чтобы объяснять, а почему там такие картиночки висят, а что это за люлька, почему вот на столике стоит именно вот такой вот предмет. Дальше. Так, сейчас, секундочку. Итак, тоже примерно где-то год назад мы создали очень интересный проект по литературе и назвали его «Встречи с Михаилом Юрьевичем Лермонтовым». Дело в том, что учителя литературы как раз-таки, вот не нужно бояться, обращайтесь обязательно к учителям технологии, к учителям музыки, рисования. Создавайте как раз-таки вот такие творческие задания и проекты на стыке этих предметов. Дело в том, что нас заинтересовал такой вопрос. Какие именно
растения встречаются в стихотворениях Михаила Юрьевича Лермонтова. Мы сделали большую выборку и обнаружили 27 интересных растений. Составили вот такую вот обобщающую табличку, а затем перед нами встала задача найти все эти растения. На помощь к нам пришел учитель биологии, потому что нам нужно было создать не настоящий гербарий, как это создается научно, а нам нужно было освоить создание декоративного гербария. И в итоге у нас получилось, мы не только изучили, какую роль играет именно это растение в стихотворении поэта, а вот посмотрите, у нас получилась вот такая вот интересная страничка. То есть мы выясняли обязательно историю создания стихотворения, у нас обязательно был рисуночек этого растения, обязательно мы все это комментировали, и вот вы видите как раз-таки эта страничка с лилией, вот он декоративный как раз-таки гербарий, где было и описание растения. Каждую страничку мы, конечно же, подписывали автографом поэта. И в итоге 27 растений и 27 вот таких вот полноформатных листов у нас получилось. Вы понимаете, что, конечно, возить и ходить куда с такими страничками очень сложно, потому что гербарий страдает, но мы все это отфотографировали, и в настоящее время у нас существует богатейшая презентация, которую очень интересно использовать и на уроках литературы. Дальше, один из последних проектов, который мы с ребятами защищали в прошлом году с 11-классниками, это роль произведения искусства в современной телевизионной рекламе парфюма. Дело в том, что как раз-таки вы знаете, что обилие текста, и ученики как раз-таки должны уметь ориентироваться в этом тексте. Реклама своего рода это тоже вот такой вот текст, где используются с определенной целью разные виды искусства. Первое, мы собрали 33 рекламных ролика, выделили области искусства, то есть вот вы видите, да, что как раз-таки доминирует, например, 33% музыка, затем на втором месте архитектура, затем мы видим с вами литературу, кино, скульптуру, и совсем такой вот маленький процент это отводится живописи. И затем наша задача была с ребятами следующая, мы должны были понять цель, зачем создатели рекламы используют как раз-таки вот эти разнообразные произведения искусства. И вот вам только приведен один слайд. Это как раз-таки, когда мы изучали рекламные ролики, в которых используется архитектура. Это как раз-таки реклама парфюма. Вы видите название духов, известных очень брендов, марок и те произведения искусства, которые появляются вот в этих вот самых рекламных роликах. Произведение очень интересное, потому что это такая даже своего рода творческая задача. То есть, когда ребенок рекламу смотрит не с точки зрения рекламируемого товара, а он смотрит на вот этот вот ролик, который длится несколько секунд, и начинает изучать, какие там произведения искусства, какая музыка звучит, какая там архитектура представлена или живописные произведения. Дальше, вот они, пожалуйста, та же самая реконструкция, как летописные странички, это дамские альбомы 19 века. Конечно же, больше всего такой проект нравится девочкам. И здесь они погружаются в эпоху 19 века и узнают вообще как раз-таки все эти имена Пушкин, Лермонтов, они узнают, как проходила дуэль, из каких танцев состоял бал. И, конечно же, интересно оказаться на месте вот этой вот дамы эпохи и создать свой вот такой небольшой дамский альбом. Кстати, нужно сказать, что это прообраз анкет современных, где как раз-таки девочки и мальчики заполняют странички. Очень интересный старый прием, описанный очень уже давно, это живая картина. Потому что прежде всего это диалог с эпохой, мастером и произведением искусства. В настоящее время в нашей школе проходит как раз-таки сейчас, заканчивается конкурс, который так и называется «Живая картина». Каждый класс тянул жребий, ему доставалась какая-то известная картина, нужно было ее оживить, сфотографировать, застыть вот в этом вот образе. Ребятам очень нравилось, очень интересно, но они сказали следующее. Самое, конечно, здесь сложное – это найти предметы, которые есть в этой картине. Потому что нужно, во-первых, разглядеть все очень внимательно, а это вот такое детальное изучение, атрибутирование такое вот идет. И второе, конечно же, это повторить вот это самое полотно. А как вы понимаете, в современном мире очень многие предметы найти очень сложно. Дальше, это вот такое вот интересное создание арт-объектов. Очень любопытно, это, конечно, сейчас могут использовать психологи. Дело в том, что это как раз-таки попытка осознания своего «я». И вот когда я предлагаю ребятам создавать такие арт-объекты, удивляет всегда то, что так или иначе появляется образ человека. А это значит осознание своего «я» и понимание вообще, а я вот в этом мире какое место занимаю, и я вообще
куда должен двигаться. И вот всегда интерес представляет вот такой арт-объект. Это балетка, которую девочка принесла, оформленную вот так вот интересно. Внутри это лепесточки роз и украшено все вот это вот разными крупами. И ребята все говорят о том, что своего рода это современный образ такой вот хрустальной туфельки, Золушки. Дальше, один из моих любимых проектов, попробовала я его реализовать тоже в том году, и я такой проект стала называть живым проектом, ну потому что он не может очень долго существовать. Мы назвали его с мальчиками очень просто – чай с пряниками. Дальше нам стало интересно, а какие вообще пряники у нас в России существуют. Мы стали собирать эту коллекцию. На помощь, конечно же, нам пришли выпускники, пришли родители, и мы собрали все настоящие пряники из разных городов. То есть нам прислали из Вязьмы, из Твери, из Архангельска, из Тулы. Это все были настоящие пряники. А дальше был, конечно, один из любимых процессов. Это дегустация, анкетирование. Конечно, большого количества мы не могли здесь привлечь ребят, пряники заканчивались. И вот они оценивали их по нескольким критериям. Это вкус. И обратите внимание, преобладает как раз-таки, лидирует не тульский пряник, да, самый известный, а это покровский пряник, который, кстати, можно купить в нашем городе, он продается у нас. Дальше оценивали аромат, и это было очень любопытно, как они вот как раз-таки принюхивались, и как раз-таки вот эти вот пряники открывались из коробочек прямо перед ними. И здесь, обратите внимание, лидирует тот самый тульский пряник, и, конечно же, это красота оформления. То есть они голосовали, выбирали, какой пряничек вот нравится им именно по оформлению. А дальше самое интересное. Ребята не только рассказали об этих пряниках, вы понимаете, что они традиции узнали на Руси. И, конечно, они приготовили собственные пряники. И затем мы пробовали вот эти вот все небольшие прянички, где оценивали как раз, чтобы и аромат был, и вкус был, и они были очень красивыми. Итак, дальше. Один из последних проектов, который, кстати, вот как предложила как раз-таки моя коллега, если нужно, я тоже поделюсь вот этой вот самой газетой. Значит, мы с ребятами на протяжении нескольких лет создаем газету, которой дали очень широкое название. Интересно обо всем. Дело в том, что на протяжении уже очень многих лет мы сотрудничаем с Екатеринбургом, с Центром развития молодежи. Они издают газетку, которой дали название «Первоклассная газета». Но эта газета применима только для ребят 3-х, 4-х, максимум 5-го класса. А вот мы эту газетку преобразовали. То есть, во-первых, формат она у нас занимает А4 и выглядит таким образом. Мы даем название газетки, например, «Прогулка по Эрмитажу». И вот здесь предлагается на титульной страничке очень интересная, по-разному изложенная информация об Эрмитаже. Это могут быть памятники искусства, это могут быть заметочки, карты, это могут быть различные иллюстрации. А дальше происходит самое интересное. Учитель засекает время и говорит, например, следующее. Итак, ребята, сегодня мы читаем с вами газету «Интересно обо всем. Прогулки по Эрмитажу». Я засекаю время, например, там дается в зависимости от класса 4-5 минут. Они читают очень внимательно эту газету. Это личная газета у каждого. Затем по сигналу учителя газетка переворачивается, нельзя смотреть в текст, и на оборотной стороне нужно выполнить разные задания. И вот в настоящее время у нас уже существует 13 газет. Создавать сложно, но очень интересно, потому что выбор информации идет. И я вам только сейчас покажу некоторые задания, которые мы придумываем. Вот они, выпуски газеты «Интересно обо всем». Если мы говорим про область искусства, «Легендарная четверка», где они рассказывают про Битлз, «Такое разное кино», где рассказывают про кинематограф, «Основатель Третьяковской галереи» посвящен полностью Третьякову, «Устремленные в небо», архитектура, это высотные здания, «Прогулка по Эрмитажу», «Великий Карл Брюлов, Леонардо изобретатель, но у нас есть несколько выпусков по литературе и по русскому языку. И я только покажу вам некоторые задания, которые в этих газетках есть. Например, из газеты «Прогулка по Эрмитажу». Рассчитай, сколько часов тебе понадобится для того, чтобы рассмотреть все экспонаты Эрмитажа, при условии, что на каждый экспонат отводится 1 минута. И там нужно использовать формулу. Ребята высчитывают, что оказывается, это не только много-много часов, они переводят это в недели и в месяцы. То есть они понимают, какое там многообразие памятников. Отметь на карте известные музеи Москвы, Санкт-Петербурга и Сыктывкара. Например, дальше из газеты «Великий Карл» и основатель Третьяковской галереи. Раскрась купол того собора, который расписывал Карл Брюлов. Или какой император низко поклонился Третьякову, закрась кружок. Это информация. То есть
размещена в газетке. Но кое-что, конечно, подразумевается, что ребята уже должны знать. Задание из газеты, такой вот пример, чтобы было понятно, смежная область. Литература. Человек, каких немного, посвященная творчеству Ивана Сергеевича Тургенева. Какие из изображенных на портретах дам подходят под определение «тургеневская девушка»? Отметь галочкой. И предлагается выбрать картину Крамского «Неизвестного» или Сомова «Дама в голубом». Или с кем из известных писателей XIX века чуть не состоялась дуэль Тургенева. Укажи портрет. И как вы видите, это все известные как раз-таки портреты кисти художников известных. Ну и делая вывод, вот я надеюсь, что какие-то из этих творческих заданий вам пригодятся. Значит, на последнем слайде я указываю свои выходные данные, то есть электронную почту. Если вдруг вас заинтересовали газетки, ради бога, указывайте адрес, я пришлю вам эти газеты. Вы можете их распечатывать в черно-белом варианте, вывести просто один, например, цветной вариант на экран. Если у вас есть возможность, например, распечатывать на весь класс в цветном варианте, пожалуйста, делайте это. Если вас заинтересовали какие-то интересные проекты, да, ради бога, у меня существует табличка, могу поделиться. И, конечно, я не выполнила вовремя просьбу Натальи Геннадьевны в прошлом году, которая попросила сделать у меня небольшую методичку, где были отфотографированы проекты с описанием. Но если в этом есть такая большая необходимость, да, конечно, я это сделаю, и мы можем распространить, она очень простенькая, такая мини-книжка, где название проекта, цель проекта, области, значит, как и из чего это все делается, и ради бога вы можете все это использовать. Вот это очень хорошо. Я вот тоже считаю, что проектная деятельность, вот, пока не уходите, да, я здесь. Екатерина Николаевна, немножко поговорим, подискутируем. Очень мне интересно. Я знаю, что вот уже не первый раз, я не первый раз слышу Екатерину Николаевну с ее докладами. Настолько интересный проект. Опять же, я возвращаюсь к своему вопросу о региональной культуре, о региональном олимпиаде. Мы должны обязательно что-то сотворить в этом плане, да, чтобы у нас были интересные, вот именно интересные задания, чтобы дети были заинтересованы. И вот мне очень приятно услышать от вас то, что надо всегда взаимодействовать с учителями технологии, изобразительного искусства и музыки. Обязательно. Потому что, насколько я знаю, в школах очень, ну, скажем так, относительно содержания учителя изобразительной и искусственной музыки, они оказываются вне поля ВПРов и всяких контрольных работ, и всяких, скажем, таких зачетных контрольных мероприятий. Вот. Но на этих учителях держится очень много такого, что может, в принципе, открывать имидж школы. Например, визуальное пространство школы, среда общения, воспитания, культура школы, потому что держится на этих учителях, выставочное пространство школы, если таковое есть, если художник, педагог-художник работает, то появляется выставочное пространство школы, которое, собственно, является формой опять взаимодействия с учителем мировой художественной культуры, с учителем литературы, истории, обществознания. Да. И всегда мне вот тоже мне коллеги говорят: Наталья Геннадьевна, а вы что, должны все предметы знать? И получается, что да. То есть какую бы мы тему ни брали, знание учителя изобразительного искусства и музыки должно быть очень широким и очень глубоким по всем областям знаний. Поэтому я хочу обратить внимание на это, в общем-то, наших учителей, я их очень люблю. Я знаю, что мы каждый раз повышаем свой квалификационный уровень в этом плане, и поэтому я очень рада, что сегодня у нас состоялся такой разговор, когда мы подняли вопрос о мировой художественной культуре в школе. То есть вопрос о том, сохранится ли она в школе, зависит от образовательной организации. В какой-то доле, да. Потому что есть понятие ведь профиля в 10 классе. Да. И если это гуманитарный профиль, то если выбирают ребята, то запросто может присутствовать там предмет мировая художественная культура. А вот второй вопрос. Вот смотрите, мы сейчас очень много говорим о старшей школе в контексте индивидуального проекта, как итоговое задание выпускника ФГОС, да, ФГОС первого выпуска. И основная масса наших педагогов до конца не понимает, что благодаря наличию учителя изобразительной искусственной музыки вот эти индивидуальные проекты, которые делают дети, могут оказаться теми яркими звездочками, которые глубокими, интересными, да, разносторонними.
То есть проект – это междисциплинарная форма. Да. И я бы хотела обратить внимание на то, что еще один компонент, связан с мировой художественной культурой и с предметной областью искусства, это нынешний закон о воспитательном пространстве образовательной организации. Когда мы сейчас разрабатываем, пошло требование, и приказ пошел от Министерства просвещения и Министерства образования, то, что каждая школа должна сформировать воспитательную программу образовательной организации. Тоже тавтология у нас получается. В том плане, что одним из направлений этой программы всегда должна быть культурно-эстетическая часть. Согласна с вами? Конечно. Конечно. И кого, как не учителя изобразительного искусства, мировой художественной культуры и музыки, не привлекать к этой программе. То есть учитель этой области должен также активно работать в старшей школе, несмотря на то, что у него там нету предметных часов. Их необходимо нагружать консультативными часами для проведения индивидуальных личностных проектов старшеклассников. И если эта ситуация будет рассматриваться администрацией школы, то у нас учителя изобразительного искусства будут с нагрузкой. Они просто будут там жить и работать. Согласны? Конечно, у них идеи интересные и не уйдет у нас предмет мировая художественная культура, который хотелось бы, чтобы она в школе сохранилась. Спасибо, Екатерина Николаевна, за ваш доклад. Я думаю, что он был очень интересный. Я опять обращаюсь к вам, потому что я готова все ваши материалы как бы рекламировать, публиковать, распространять и транслировать. То есть, когда ко мне обращаются с этим делом, я всегда выхожу на эту область. Следующий у нас выступающий. Мы приглашаем Малахову Анастасию Николаевну. Она является у нас преподавателем мировой художественной культуры Сыктывкарского государственного гуманитарно-педагогического колледжа имени Ивана Алексеевича Куратова. И доклад здесь в данном случае мы презентацию не представляем. Вы выскажете свои мнения в докладе. Да. Я очень рада, что Педколледж сейчас начал активно подключаться к нашим мероприятиям. Добрый день, уважаемые коллеги. Я расскажу немножечко об особенностях... я поняла. Немножечко расскажу об особенностях содержания дисциплины мировая художественная культура в колледже. На современном этапе развития образовательной системы важной проблемой является подготовка педагога высокого профессионального уровня. И результатом среднего педагогического образования должно быть становление педагога, обладающего новаторским стилем мышления и наделенного большим творческим потенциалом. Обучение в колледже имеет в первую очередь компетентностный подход, и каждая дисциплина или профессиональный модуль формирует общие и профессиональные компетенции обучающихся, то есть будущих специалистов. Но есть дисциплины, которые наряду с формированием общих и профессиональных компетенций также формируют и личность будущего педагога, его мировоззрение и способствуют формированию ценностных установок не только по отношению к будущей профессиональной деятельности, но и по отношению к окружающему миру и человеку. Естественно, что к таким дисциплинам относится и мировая художественная культура. Процесс общения с искусством – это сложное переплетение информации с эмоциями, логики с воображением, здравого смысла с фантазией. И искусство является таким неким объединением материального и духовного. И через искусство формируется жизненная позиция, принимаются те представления и взгляды, которые только через правила, определения, схемы какие-то постичь невозможно. Дисциплина «Мировая художественная культура» в Сыктывкарском гуманитарно-педагогическом колледже в зависимости от специальности изучается на разных курсах. Отличается также и количество часов, отведенных на этот предмет. Но в целом это количество не превышает 62 часов максимальной учебной нагрузки, которая включает и самостоятельную работу студентов. То есть таким образом на аудиторные занятия выделяется от 38 до 44 часов. То есть это крайне мало, как вы сами прекрасно это понимаете. Ну, здесь тоже разница в часах зависит от специальности. Ну и в связи с этим перед преподавателем всегда встает проблема отбора информации, составляющей содержание курса «Мировая художественная культура». Мы все прекрасно знаем, что это огромный, просто неисчерпаемый пласт культуры всего человечества, который невозможно полностью вместить в рамки какой бы то ни было образовательной программы.
И сколько ни увеличивай перечень исторических фактов, имен, названий произведений искусства, все равно этот перечень будет неполным. Но, однако, для такого более-менее свободного, скажем так, да, ориентирования в различных явлениях культуры человеку, в принципе, не обязательно, да, подробно осваивать каждое из них. Иными словами, для того, чтобы, скажем, понимать и любить музыку Моцарта или разбираться в культурной жизни эпохи Возрождения, вовсе не нужно прослушать все произведения этого композитора и изучить все произведения, например, данной эпохи. Иногда хватает и 2-3 произведений, которые являются как бы ключевыми для проникновения в суть творчества конкретного автора или целой культурной эпохи. В этих произведениях искусства необходимо выделять личностно развивающий потенциал содержания, побуждающий к дальнейшему самостоятельному познанию и осмыслению художественной жизни. Такой подход соответствует идеям современной педагогической науки, которая трактует образование как принципиально незавершенный и непрерывный процесс освоения всего культурного наследия. Одним из главных критериев отбора является целесообразность включения произведений разных видов искусства с позиции того, насколько они необходимы и достаточны для конструирования развивающей среды, которая понимается как специфическое образовательное пространство, полученное в результате изменения материальной среды при помощи особых образовательных технологий, приемов и методов. Развивающая среда представляет собой комплекс из 3 составляющих – проблемной, поддерживающей и информационной. Проблемная среда основана на системе таких вопросов, заданий, ситуаций, которые не предполагают однозначных или правильных ответов и решений. Поддерживающая среда обеспечивает личности уверенность, защищенность, спокойствие во всех видах познавательной, исследовательской и творческой деятельности. При этом существенно меняется роль преподавателя, который как бы позволяет обучающимся самостоятельно проделать, может, даже и ошибочный путь в поисках собственной истины. Мы все прекрасно понимаем, да, что урок – это не средство самовыражения преподавателя, а средство самовыражения обучающегося, его путь к саморазвитию. И 3-й компонент развивающей среды – это информационный, который обеспечивает необходимый разнообразный фонд информации для самостоятельного решения проблемных вопросов и ситуаций, что на занятиях по МХК в первую очередь является обращением к самому искусству. Содержание урока, способы подачи материала должны нацеливать на то, чтобы дать обучающемуся возможность домыслить, достроить исторический, культурологический или идеологический контекст. Любая информация должна быть подана как часть незаконченной, но целостной картины мира. Эта целостность достигается в силу диалога со студентом, который может трактовать, сопоставлять, интерпретировать события, факты, мнения, явления, процессы. Традиционно самым распространенным в педагогике искусства считается метод художественно-педагогической драматургии, который еще был высказан Кабалевским, Притеченской. Да. Этот метод давно известен и хорошо отражает специфику урока МХК как урока искусства. Да. И данный метод направлен непосредственно на решение задачи эмоционального воздействия на учащихся. Но и эффективное решение этой задачи возможно при условии еще и реализации метода художественной драматургии, разработанного с учетом логики противоречий. Немножко я расскажу об этом и собственно, какой материал я включаю с учетом данной логики. В структуре всякого художественного произведения изначально заложена противоречивость. Эмоции, вызываемые материалом, и эмоции, вызываемые формой, находятся в постоянном антагонизме. Из чего можно сделать вывод, что логика подачи материала должна быть основана на противоположности. Мы живем в океане противоположностей. Жизнь и смерть, мужчина и женщина, сила и слабость, высокое и низкое, счастье, несчастье, добро и зло. Вероятно, что главное свойство, определяющее наше сознание, это контраст. А логика жизни и есть логика контрастов. Следовательно, и логика урока должна строиться на контрастах. Прекрасное, безобразное, добро, зло, прошлое, будущее, мгновение, вечность и так далее. Все это ставит перед педагогом проблему неординарной организации урока и выбора художественных произведений. Например, на уроке, посвященном эпохе Возрождения, постижению сущности идеала человека данной эпохи, представленного на полотнах Тициана, Рафаэля, Леонардо да Винчи, целесообразно сопоставить с полотнами нидерландского художника той же эпохи Иеронимуса Босха, воплотившего в своем творчестве другую ипостась человеческой природы, его пороки.
Необходимо помнить, что отражение в художественных произведениях таких состояний, как бы со знаком минус, да, таких как боль, гнев, скорбь, все это тоже необходимо, да, это естественно и целесообразно. Не только радость, восторг, героическое начало, но в большей мере сострадание способно воспитать человека, способно вызвать вот такой вот эмоциональный отклик. Лишь разумный баланс между положительным и отрицательным, между положительными и отрицательными эмоциями позволит не только полнее отразить реальные жизненные ситуации, но и приблизить их осмысление в сознании учащихся. Комбинация противоположностей и противоречий в искусстве, как и в жизни, их бесконечное множество. Поэтому урок может быть построен не только на сопоставлении прекрасного и безобразного, вот как в предыдущем примере, добра и зла, но и на разном понимании прекрасного и высокого в одной эпохе. Ну, например, столкнув два художественных мировоззрения в живописи Голландии XVII века. Это малые голландцы и творчество Рембрандта. Да? Или можно, например, на уроке, посвященном древнерусской иконе, можно раскрывать противоречия в различном понимании одного образа, скажем, образа Иисуса Христа, да, в творчестве Феофана Грека и Андрея Рублева. И вот в каком из них большая сила воздействия на человека? В том, который внушает человеку страх Божий, или в том, который дарует ему любовь и прощение? Вот подобные вопросы, они озадачивают обучающихся, и, оказываясь в состоянии такого внутреннего выбора, они испытывают, конечно, определенное волнение, а это то, что мы, собственно, и пытаемся, да, достичь своими уроками. На контрасте противоположности можно построить как весь урок, так и его отдельные фрагменты. Например, знакомя студентов с фотопортретом и с живописным автопортретом Казимира Малевича, можно обратить внимание на антагонизм между двумя видами искусства, который отвечает на вопрос, почему с появлением фотографии живопись не потеряла своей актуальности, а наоборот, стала более выразительной и многозначной. Противоречия в искусстве можно выявлять как в больших категориях, ну, например, прошлое и будущее, да, так и в более мелких. Можно построить урок на контрасте в творчестве одного художника. Вот я это делаю, например, на примере творчества Анри Матисса. Да? И вот когда я сравниваю его период, его реалистичного искусства и, соответственно, уже фавизма, да, авангардного направления в искусстве, и как раз вот в этом сравнении понимается сила и красота нового художественного языка именно авангардного искусства, который поначалу очень часто у студентов вызывает некое отторжение, да, а затем понимается непосредственно его высота и красота. Ну, а можно вообще сузить рамки до одного произведения искусства. И, например, в картине Герника Пабло Пикассо выявить контраст всего двух использованных цветов, которые являются главными средством художественной выразительности, который передает и основную идею данного произведения. Это мир, разбитый на черное и белое, на жизнь, смерть, на разрушение и созидание. Принцип использования логики противоречий максимально отражает сущность вот данного метода художественной педагогической драматургии и позволяет решить задачу вот такого глубокого эмоционального воздействия на личность обучающегося. Речь идет именно о том воздействии, которое способно оказать влияние на направленность личности студента, на его потребности, интересы, идеалы, мировоззрение и так далее. Ведь именно это потом он будет формировать у детей, когда он придет не только на практику, но и затем будет уже в своей профессиональной будущей деятельности. Ну вот, собственно, вот об этом я и хотела вам сегодня рассказать. Большое спасибо за внимание. Да. Сейчас, Анастасия. Да, хорошо. Николаевна, Да. Я сначала, потом видео поставим после моих выступлений. Значит, смотрите, коллеги, если у вас возникают вопросы, можно говорить в чате. Да? Вот Анастасия Николаевна представила материалы содержания тем уроков «Мировая художественная культура» в педагогическом колледже. Собственно,
цель этого предмета, скорее всего, формирование мировоззренческих А, каких-то да, основ, культуры будущего педагога и так далее. То есть сам по себе предмет из образовательного пространства у нас уходить никак не может и не Нет, уйдет. нет, конечно, нет. И, слава богу, не планируется у нас в колледже. Вот, и наша задача с вами сказать о том, что если нужны какие-то интересные вопросы, то само содержание занятий по мировой художественной культуре можно, в общем-то, формировать по принципу, который вы сегодня раскрыли. Очень интересный принцип, связанный с эстетическими категориями. Опять же, вот мы находим связь не только с предметом литература, музыка, изобразительное, но и с эстетикой, как Да, философской безусловно. наукой. Вот, поэтому я думаю, что вот эти темы, которые вы сейчас рассмотрели, будут интересны при разработке коротких бесед на уроках изобразительного искусства и музыки. То есть можно использовать тот же самый прием, который вы используете со студентами педагогического колледжа. И если вопросов нет, я думаю, что вам, с Николаем, поблагодарим. Я думаю, что вопросы сами по себе очень интересные, и вы еще раз к нам придете. Спасибо большое. Спасибо большое. Значит, да, коллеги, у нас следующий вопрос связан с тем, что у нас есть доклад видео, но так как видео мы всегда успеем просмотреть, у нас будет выступать Шмелева Анна Евгеньевна, она подготовила нам доклад, и мы сделаем ссылку на него. Я хочу все-таки осветить еще два своих вопроса, ответить на те вопросы, которые возникнут у вас, и потом мы дадим вам право просто послушать, что Анна Евгеньевна говорит о сегодняшнем взаимодействии между участниками образовательного процесса посредством сообщества или группы ВКонтакте. Да? То есть у нее подготовлен доклад, и думаю, он будет очень интересный. Кстати, первый человек, который решил высказаться в организации взаимодействия в сообществе в социальной сети ВКонтакте. Мы очень активно стали эту социальную сеть сейчас использовать, и вы ее вполне в полной мере оценили, когда мы были с вами на удаленной работе, и нам приходилось с нашими детьми взаимодействовать в удаленном пространстве, и социальная сеть нам помогала, собственно, это делать. Поэтому я вернусь еще раз к Анне Евгеньевне и просто очень кратко расскажу о результатах вот о тех вопросах, которые я подготовила для вас. И мне очень важно поделиться, рассказать о том, что 16 марта у нас с вами завершился конкурс-фестиваль «Педагогический вернисаж. Пути творчества». И вот здесь вы на слайде уже можете видеть, что в рамках нашего фестиваля прошло 3 крупных события, очных крупных события. Ну, как бы они очно-заочного характера. Это выставка. Выставка проходила с декабря по февраль, то есть до конца февраля мы работу не снимали. К сожалению, возможности удаленного сейчас доступа нет, то есть не у всех возникла возможность увидеть эту выставку воочию. Но я должна сказать, что все мероприятия педагогического вернисажа «Пути творчества» проходят в очном режиме. И если вы подписываетесь на этот конкурс-фестиваль, а этот конкурс-фестиваль, судя по результатам нынешней работы, он выходит в режим... То есть нам было предложено выйти в федеральный режим участия в рамках этого фестиваля, то основные все-таки мероприятия. Мы очень много в этом году мероприятий проводили в очно-заочной форме. И у нас были трансляции открытий, трансляция самих выставочных площадей и концертов и так далее. И концерт у нас записан, его можно просмотреть. Поэтому как бы мне бы хотелось, чтобы вы знали, все равно это выход на очную трансляцию творческого опыта, творческого. Что здесь следует сказать? Вот здесь я представила афиши 3 наших основных мероприятий. Это педагогический вернисаж. Я уже сказала, он проходил декабрь-январь. Крещенский фестиваль мастер-классов. Он проходил в январе. И в этом году впервые так колоссальной группы и красиво мы завершили это наше мероприятие. У нас прошел концерт, который мы назвали «Музыкальный вернисаж». Он проходил 16 марта в Югоре. И как бы
было замечательное событие. Жалко, что не все могли поприсутствовать на этом концерте. И поэтому я, естественно, говорю огромные слова благодарности всем участникам мероприятия, так как благодаря вашему участию в этом году проект был отмечен, замечен, и ему было предложено изменить статус республиканского на федеральный уровень. Вот, это предложила Наталья Алексеевна Михальченкова. Она предложила, чтобы Институт художественного образования и культуры РАО подключился к этому проекту и помог нам его реализовывать на федеральном уровне. Следующее проведение педагогического вернисажа, так как вы говорили, что я провожу его в системе биеннале, я думаю, что учителям мировой художественной культуры тоже надо подключаться, собственно, к нашим мероприятиям. Я объясню, как и каким образом это можно сделать. Ну, на перспективу. Фестиваль мы проводим раз в 2 года. Почему таким образом? Чтобы вы накопили силы. Условно, это нужно, чтобы вы накопили силы. Вы написали новые картины, вы написали новые произведения, вы изучили новые исполнительские материалы. И, собственно, это мероприятие за 6 лет его, то есть мы 3 раза уже его реализовали в рамках Института развития образований, то есть 3-й год уже проект, собственно, закрепился, если вы понимаете, что он закрепился, то есть он 6 лет проводится только в Институте развития образования, а до этого он с 2008 года шел ежегодно, да, то он должен стать, рано или поздно должен стать статусным. Вот, поэтому якорное, это значит основное, основополагающее, основоопределяющее нашу работу, это мероприятие, то есть к нему надо уже готовиться, подключаться, готовиться заранее, знать о том, что оно будет проводиться в 2022 году, и что основное начало мероприятия, оно выпадает на сентябрь, декабрь, то есть регистрация и участие в нем выходит на сентябрь-октябрь 2022 года, а основные мероприятия будут уже выходить на конец года и на 2023 год, да, таким образом. Что можно сказать? Что я еще не успела сделать? Не успела я сделать каталог, да? Вот такое печатное издание, оно выходило и в предыдущих, значит, фестивальных мероприятиях. Каталог я делала только по выставке, но я сейчас считаю, что надо каталог сделать по всем мероприятиям проведенным. То есть это и каталог участников Крещенского фестиваля, и каталог участников концерта, то есть они все войдут вот в это издание. Мы делаем его электронным, то есть оно не делается в печатном виде, а электронное, но всегда есть исходные данные Института развития образования, и он является статусным для отчета и участия в, скажем так, портфолио, ваших портфолио. Что должна сказать? Ну, то, что в этом году, ну, в прошлом мероприятиях фестиваля приняло около 130 человек. 130 человек, ну, в концерте 23 педагога, не считая, что там было около 60 участников. В выставке очной 46, в заочной 20. Мастер-классы, то есть это мастер-классы, доклады и различные презентации материалов. 17 у нас было видеозаписей различных мастер-классов. Кроме того, у нас принимали участие эксперты, которые выбирали ваши работы, рассматривали ваши работы для участия в очных мероприятиях. Это по всем 3 направлениям фестиваля. И гости, которые нас начали уже поддерживать на всероссийском уровне, это и Донецк, и Красноярск, и Чебоксары, и Орел, и Липецк, и сыктывкарские художники. То есть вы понимаете, что диапазон даже участников-художников, он у нас растет. И мне хочется, чтобы у нас были участники, гости и музыканты, и участники, гости из других областей. Как могут принять участие в этом фестивале учителя мировой художественной культуры? В Крещенском фестивале мастер-классов, где можно продемонстрировать и свой опыт, и свое знание, и, скажем, прорекламировать свое пособие, то, что делать сегодня у нас и Ольга Олеговна, и Екатерина Николаевна, то, что они это сделали, мы
они могли бы принимать участие и как-то получить оценку сообщества. То есть вы знаете, что фестиваль, он открыт для любых работников. То есть у нас есть категория профессионал и есть категория хобби. То есть можно принять участие с вашим материалом, даже если вы не считаете, что вы там профессионал. Единственное, должна сказать отметку для участников в том плане, что профессионализм на первом месте. То есть в этом году принимало много учителей, воспитателей, очень много детских образовательных организаций. Коллеги, мы очень рады, что вы принимаете участие, но оценку профессионализма нужно сделать самим. То есть профессионализм – это значит качественное выполнение и вашего продукта, и качественное ваше участие. Поэтому в любом случае мы очень хотим, чтобы вы принимали в наших мероприятиях, но профессионализм в области творчества должен быть достаточно высокий. Вот в этом плане обязательно давайте самооценку своим продуктам, как они у вас получаются. Значит, где можно посмотреть? Значит, у нас трансляция всех мероприятий, она, в общем-то, представлена как на сайте Института образования в видеозале, и фестивальные мероприятия Крещенского фестиваля, и концерт у нас представлен в видеозаписи, и открытие выставки представлена в видеозаписи, представлена экспозиция экскурсий по выставке, представлена презентации с работами наших гостей. То есть в этом году у нас получилось очень много визуальных таких материалов, которые можно посмотреть, познакомиться, оценить. Очень приятно, что откликнулся Вуктыл, очень приятно, что у нас задействовался Ухта, появилась в наших мероприятиях. В прошлом году был Сосногорск, в этом году Ухта. Мне хочется, чтобы Микунь, в этом году у нас активные участники были с Тульского района, это город Микунь. И когда вот такой диапазон участников широк, и мы начинаем понимать, что мы одна команда, и мы делаем одно общее дело, и понимаем, что наши с вами творческие работы, деятельность, она поддерживается нашим сообществом, она находит свой отклик, мы понимаем, что мы правильно это занимаемся, и наши дети, в первую очередь наши ученики, это могут оценить. Поэтому я думаю, что этот фестиваль он должен заслужить достойное место у нас в республиканских образовательных форумах и различных мероприятиях. Ну, собственно, еще один вопрос, который я хотела сказать. В этом году у нас очень тяжело шла электронная площадка. Вот, поэтому я думаю, что мы, наверное, эту площадку будем обновлять электронно. То есть я не могла до конца проводить обратной связи. То есть я не могла полностью опубликовать списки, почему-то они не были видны в интернете, хотя в публикации они были. Я не могла дать нужное объявление, мне приходилось всю информацию давать через сайт Криро. Но, к сожалению, не все участники внимательно прочитывают материалы сайта Криро, не все внимательно просматривают материалы сообщества предметной области искусства. И получалось, что так, что они уже, когда основная часть мероприятия проходила, они вспоминали, что они являются участниками, да, они мне звонили и говорили: а я что, не участвую? То есть как бы вот до конца вот это информационное пространство не сработало в этом году. Я должна извиниться перед ними за то, что я не смогла охватить 3 среды сразу одновременно. Понимаете, что это очень нелегко охватывать несколько электронных площадок. Но я считаю, что нужно и вам уже проявлять активность. Если вы дали заявку, то где-то взять на контроль, где, что и как я должен принимать участие, это должно быть инициатива с вашей стороны. Не только с моей по поводу этого проекта, но и с вашей. Я надеюсь, что мы с вами взаимопонимание найдем в этом плане, что и поймете меня, потому что в этом году все-таки электронная среда, она просто пухнет от всяких мероприятий, всяких различных случаев, потому что мы очень много делаем мероприятий в виртуальной среде. Ну, я впервые начала это делать, и у меня эта площадка, я уже сказала, 6 лет существует, и я вот в этом году я убедила большинство вас, что это возможно, и это можно
делать. Это можно в этом принимать участие. И я этому рада, что есть вот такой вот результат этой работы. Вот здесь на слайде я представила ссылки на все мероприятия, которые можно просмотреть. Я это опубликую в РМО, да, то есть можно эти ссылки открыть, посмотреть. Единственное, должна отметить, что если вы не зарегистрированы на сайте КРИРО или на портале «Открытое образование», то ссылки вам будут закрыты. То есть вы должны быть участниками этих двух сайтов, или сайт КРИРО, или сайт портала «Открытое образование» Республики Коми, тогда ссылки будут в вашем доступе. То есть вы можете открыть, посмотреть содержание, оценить, дать свой комментарий, дать нужную оценку. Вот. Но ссылки собраны, если вы обратите внимание, это вот перечень тех мероприятий, которые прошли за последние 3 месяца. 3 месяца. То есть сообщество очень активно работало. И еще я должна сказать большие слова благодарности за поддержку, за помощь в организации мероприятий. Это руководителям и преподавателям колледжа искусств. Просто большой-большой поклон вам, потому что вот такую область, как концертная деятельность, одна без вас я осилить бы не смогла. И вот в данной ситуации я могу только сказать, что когда мы все вместе, мы можем сделать очень много и очень хорошо. Ну, собственно, об этом все. Я сразу же приступлю ко второму вопросу. Очень кратенькая информация, думаю, она будет вам полезна, интересна. Я много говорить не буду, только информационно сообщу. Это первое, то, что 24 по 27 в Москве прошла международная научно-практическая конференция, называется она «Детское изобразительное творчество как феномен российской художественной культуры». Должна сказать, что на уровне Российской Федерации такая тема возникла, может быть, даже сказать впервые. То есть мы говорим об искусстве, о профессиональном искусстве мы очень много говорим, мы очень говорим о профессиональных художниках и актерах, музыкантов и так далее. Но то, что есть такая среда, как детское творчество, и оно очень актуально и очень популярно, наверное, возникло впервые. И вот благодаря этой конференции, которая прошла в этом году в Москве, был поднят, затронут этот вопрос. Первое, это на уровне Российской академии художеств. Второе, на уровне Международного центра Рерихов и Международного союза педагогов художников. То есть условно замутил эту конференцию, конечно, Международный союз педагогов художников, который существует уже давненько, уже, наверное, с 2013 года этот союз очень активно работает, это общественный союз. Но я знаю, что многие мои коллеги, те, кто занимается изобразительным, предметами изобразительного искусства или предметной области, связанной с рисунком, живописью, композицией, дизайном, если они работают в детских художественных школах, студиях, они в каком-то из мероприятий Союза уже принимали участие. То есть за эти годы особенно активно мы стали подключаться к мероприятиям Союза, когда они стали проводить арт-челленджи или всероссийский изобразительный диктант. То есть такое колоссальное, громадное мероприятие, которое охватило практически всю Россию и страны зарубежья. То есть в этом всероссийском диктанте активно принимают участие Украина, Белоруссия, Казахстан. Кроме, значит, постсоветского пространства есть еще страны, такие как Турция, как Йемен, как Китай, где тоже активно принимают участие. Финляндия принимает участие в мероприятиях Международного союза. Поэтому он имеет статус Международного союза, общественной организации. Я должна сказать, что мероприятий было много. Я сама лично смогла посетить только несколько из них. Это первое, это пленарное заседание в Белом зале Российской академии художеств, где поднимались и на уровне научного осмыслялись закономерности и задачи именно как феномена детского творчества. В чем заключается феномен детского творчества? Откуда появляются детские картины, и что многие художники, глядя сейчас на работы детей, которые принимают участие в различных конкурсах, могут сказать, откуда идет это отражение жизни в детских работах. Но
красной ниточкой прозвучало во всех практически докладах и во многих докладах, что без педагога детское творчество так бы не развивалось. Поэтому большую роль в развитии детского художественного творчества играет роль педагога. И мне очень приятно сказать, что это объективно оценивается. В этот же день, уже достаточно поздно, потому что конференция в Академии художеств, она, наверное, длилась до 6 вечера, мы, к сожалению, не смогли все доклады послушать там, потому что во второй половине дня состоялось совещание региональных представителей, ну вот здесь вот фоторяд, обратите внимание, это фоторяд Белого зала Академии художеств. Мы здесь можем увидеть Бориса Михайловича Неменского, Ларису Александровну Неменскую. Вот в данном случае немножко спиной ко мне сидит Ольга Леонидовна Каратеева, это Санкт-Петербург, представительство Санкт-Петербурга. Действительный ректор Академии художеств, то есть, собственно, такое сообщество достаточно высокое было. Зал, правда, не полный, только представители региональных сообществ сидели, но это было все равно достаточно, было очень много народу. И в этот же день выступали представители региона. Вот здесь на картиночке, на коллаже я представляю не всех участников, у нас было около 30 выступлений. Мы начали о своих мероприятиях говорить в 5:30, закончили в 10 вечера. То есть меня уже там как бы потеряли. Но на самом деле в основном выступления региональных представителей, они рассказывали о мероприятиях, которые они организуют с детьми. То есть это конкурсы, это выставки, это пленеры, это встречи, это открытые круглые столы. Не так много было докладов, связанных с организацией методической поддержки педагогов, да, то есть вот таких, наверное, площадок было, 1-2, потому что само управление непрерывного образования занимается этими вопросами, московское, да, и как вы знаете, что у нас республиканское методическое объединение предметной области искусства, оно нацелено на эти задачи, да, и, естественно, я представляла доклад о работе нашего РМО, пока не как регионального представительства, о работе РМО, хотя содержание нашей работы полностью соответствует работе Международного союза педагогов-художников. То есть вот эта поддержка, я ее получила, и конференцию можно посмотреть, есть ссылки, и, скорее всего, сами представители Союза педагогов-художников будут их показывать. Ну, должна указать, что это вот Киров у нас представлен, это Калининград, это Ростов-на-Дону, это Татарстан, это Мариэл, это Чебоксары, это Самара, Саратов, это Елец, Липецкая область. Посмотрите, я только вот на этих фотографиях показала такой диапазон широкий. Вот, то есть со всеми создана такая электронная связь, то есть мы обменялись контактами очень плотно. Возникла в процессе бесед, дебатов или, скажем так, чайных дискуссий, возникла идея объединить всех региональных представителей в единый, скажем, в единое сообщество. То есть мы сейчас имеем напрямую связь с любым региональным представителем. Я могу ему просто написать, и получится обратная связь. Еще вот Казахстан, здесь вот Алия, вот здесь я вижу, что она еще Казахстан, и, естественно, Ольга Леонидовна и Марина Константиновна, здесь эти представители, с которых начинался, в общем-то, союз. Ольга Леонидовна, она очень подчеркивает в том, что союз открылся тогда, когда союз художников не принимал педагогов под свое крыло. Понимаете? Поэтому союз педагогов-художников является альтернативой вот этому профессиональному, ну, скажем, не альтернативой, а звеном, который может стать частью и сообщества профессиональных художников. Потому что многие профессиональные художники в образовательных организациях у нас преподают и работают. И от этого нам никуда не деться, и эта жизнь заставляет нас не только творить, но и, собственно, преподавать. Но я получила сертификат, я считаю, что вот этот сертификат – это заслуга нас, это не только моя заслуга. Если я в докладе много говорила много о себе, то я считаю, что вот сейчас я должна
по возвращении из Москвы, должна сказать, что все равно я ощущала поддержку вашу, хотя очень много мне приходится продвигать самой, и я понимаю, что для меня это бывает непосильно и очень тяжело. Я надеюсь, что при открытии регионального международного отделения у нас я работать одна не буду, то есть у меня будет коллектив, который мне будет помогать. И вот сейчас это первая наша награда, наш доклад, да, который прозвучал. Вы можете говорить о том, что это первый шаг в определении регионального республиканского отделения Международного союза педагогов. Ну и тут фрагменты моего доклада, которые я подготовила, то есть просто картинки даю, потому что мы любим картинки смотреть, они намного проще воспринимаются, чем сами доклад. И вот здесь фотографии. Должна сказать, что третий день был не менее интересный, я попала на круглый стол, называют, значит, дом, сейчас поточнее скажу, потому что впервые я попала вот в это помещение, в это здание, и должна вам сказать, что это Московский дом национальности, он находится на Новой Басманной, дом 4, и эта встреча состоялась на уровне то есть встреча состоялась с дипломатами МИДа, да, то есть на таком уровне Международный союз педагогов художников уже работает. И диалог был очень интересный, потому что дипломаты организуют много детских конкурсов. И, естественно, экспертное жюри, они к экспертизе детских работ, они начали подключать экспертное сообщество Международного союза педагогов художников. То есть интересные связи возникают, да, то есть мы, оказывается, находимся не только в пространстве нашей предметной области, мы находимся в пространстве международных отношений, мы находимся в пространстве межпредметных дисциплинарных связей по философии, эстетика, мировоззренческие какие-то дисциплины, обществознание. И, собственно, наша область, она формирует неравнодушного человека, формирует человека, который любуется окружающим миром. Он становится неравнодушным к тому, что происходит вокруг него. И об этом, наверное, было много докладов, и сейчас я, собственно, опять же об этом говорю, что докладов на эту тему было много. Что я, собственно, привезла и что можно будет, чем можно будет воспользоваться? Во-первых, Управление непрерывного образования предлагает курсы повышения квалификации. Те, кто проходил эти курсы, они знают, что они очень интересны. Да? То есть, вот, я знаю, что Зажвинская школа Светлана Анатольевна проходила курсы по пейзажу. Она сказала, да, сложно, да, много работы, но результат этого курса получился очень позитивным. Я проходила курсы экспертизы, подготовки экспертов, и тоже скажу, да, трудно, да, нелегко, но это абсолютно тематически нужно, и ты получаешь то знаниевое пространство, которое можно использовать завтра, на следующий день уже в своей собственной работе. Поэтому вот здесь даются ссылочки, если кому-то нужно, там есть QR-коды, есть ссылки на эти курсы, можно к ним записаться, они недорогие относительно других, это не 10 тысяч, то есть за 1500 вы можете получить хороший дистанционный курс, качественный, с оценкой, с отметками, то есть я их рекомендую, и если, допустим, вы не находите курсы поближе, то можно воспользоваться этими курсами. Тоже есть смысл сказать о площадке Московского музея детского художественного творчества, это все-таки Московский музей. Но при Московском музее есть виртуальный музей школы немецкого. И, собственно, в этом виртуальном музее школы немецкого они формируют работы, которые, самые лучшие работы, которые они выбираются на конкурсном пространстве Союза, которые проводит Союз. И эти работы формируют такую очень интересную культурологическую, я бы сказала, культурологическую среду, да, которая очень будет полезна учителям мировой художественной культуры, потому что там тоже они предлагают делать проекты на основе детских рисунков. Вот. И, естественно, конкурсы. Это буклеты, я их просто сейчас отсканировала. Там даются ссылки, названия и так далее, но всю эту информацию можно увидеть на сайте Союза. То есть это все у них есть. Моя задача сейчас лишний раз на это обратить внимание, чтобы вы знали, что, где можно искать эту информацию. И
Последний вопрос, я уже, потому что время уже идет много, последний такой важный вопрос, это по конференции. Я думаю, что материалы конференции нам придется еще осмысливать и перерабатывать, и дорабатывать, и вводить как бы в среду нашего с вами профессионального пространства. Вот. А сейчас еще один стоит вопрос об организации регионального отделения Республики Коми. Собственно, вопрос уже на стадии того, что мы должны подготовить ходатайство, да, на Международный союз о включении нашего регионального отделения. Для этого мы готовим протокол. На сегодняшний день официально у нас по республике 6 человек являются членами Международного союза. 6 человек. Когда я ездила, я подготовила документы еще 20 человек. Да, то есть уже, в общем-то, наш союз будет состоять из 26 человек. Это достаточно большой как бы по объему союз, потому что, как я слушала из отчетов региональных представителей, у них членство составляет у кого-то 23, у кого-то 25 человек. Да? И только крупные, Санкт-Петербургский союз имеет больше количество членов с Ленинградской области. Поэтому смотрите, мы будем по мере оформления документов, мы будем подключать, то есть можно будет вступить в этот союз, значит, прием новых членов, то есть мы официально принимаем новых членов. Оценка работы ведется со стороны Международного союза, ежегодно присваивается премия «Лучший педагог-художник». Ежегодно. Да, то есть это достаточно, это всероссийский статус конкурса, присуждается он в том случае, если вы проявляете соответствующую активность в работе союза. Здесь я представляю сайт, где можно познакомиться и с уставом работы, и с их направлением работы. Вот. Но если какие-то будут возникать вопросы по организации союза, то можно спрашивать сейчас меня, я постараюсь вас проконсультировать, что это такое, с чем его едят условно, и насколько вам этот союз, может оказаться полезным. Ну вот насколько я знаю, наша НКО «Радужка» уже сказала «да», потому что они поняли, что союз – это крупная поддержка педагогического сообщества. Поэтому еще нам предстоит создать группу социальной сети. Я думаю, что эта группа будет не открытая, а закрытая. В ней будут принимать участие только члены союза. Вот. И, естественно, надо будет решить вопрос с выбором правления и презентовать членов правления республиканского отделения. То есть кто у нас будет председателем союза, кто у нас будет зампредседателя, и счетные вопросы, кто будет решать. Но у нас есть уже кандидатуры, но пока мы их не афишируем на сегодняшний день. Собственно, все это по вопросам, которые я хотела вам осветить. Да, кратенько, я уже пару слов сказала о том, что мы начинаем реализовывать проект «Культура для школьников». Это касается всех наших педагогов, воспитателей, классных руководителей, учителей мировой художественной музыки и так далее. Это воспитательное пространство школы. Мне нужна помощь. Вот мне нужна помощь, поэтому если с вашей стороны вы готовы чем-то мне помочь, звоните, говорите, я с удовольствием эту помощь приму, да, потому что содержательные разработки, они требуют и времени, и включенности, и очень большой объем. Разрабатываются сейчас методические рекомендации по ведению дневника, они уже почти готовы, то есть мне останется их немножко там дочистить, почистить, и я вам дам рекомендацию, как можно вести культурный дневник школьника для каждого из уровней, да, потому что я на основе московских рекомендаций это сделала с включением приемов, то есть можно их распечатывать и эти материалы использовать. Остается в рамках культуры для школьника, вот у нас будет республиканская онлайн-олимпиада по традиционной культуре, она будет приурочена к столетию республики. Я думаю, что это очень интересно, потому что цель олимпиады не проверить знаниевый уровень, а цель олимпиады познакомить наших учащихся с широтой культурного знания, которое у нас имеется в региональной культуре. То есть это больше просветительский проект, чем он проект, который обозначивает знаниевый аспект.
Впервые мы заводим заочный конкурс. Кстати, в рамках РМО не один раз возникал вопрос конкурсы конспектов. Но вот здесь мы делаем это в системе как заочный конкурс для педагогов «Урок в музее». Урок в музее. Здесь, скорее всего, будут принимать участие конспекты виртуальных экскурсий. Скорее всего, будут принимать участие конспекты уроков, связанные с междисциплинарными областями. Непосредственно музейное представление, когда вы работаете в музее и готовите уроки для своих детей. То есть форм, ну это вот экскурсия, скорее всего, и урочное знание связано с ФГОСом. Да? То есть какие знания в условиях ФГОСа можно решить, используя музейное и выставочное пространство. Сохраняется конкурс «Красота Божьего мира». Я его анонсирую. Почему я его анонсирую всегда и буду анонсировать? Если оно у нас предстоит, значит оно будет. В июле будет известна тема, в сентябре будет готовиться положение, в конце сентября, начало октября будут заводиться это положение, и в конце октября, собственно, будут уже готовиться материалы о итогах этого конкурса, потому что в ноябре Москва уже начинает работать с международным этапом конкурса. Этапы здесь у нас остаются почти теми же самыми, что и в прошлом году. Одна задача, что и темы мало меняются, в любом случае тема какая-то будет одна общая, другие темы сохраняют свою актуальность. Поэтому вы сейчас можете уже работать над этими темами, делать эти темы. И еще один большой крупный проект, который готовит Союз педагогов-художников, это все-таки Всероссийский изобразительный диктант. Я считаю, что мы должны принять в нем участие, потому что и в прошлом году была большая активность, более 200 человек приняло участие. И была победа, у нас Воркута выиграла, 3-е место получил участник из Воркуты. Поэтому то есть мы можем быть на высоте позиции, получать дивиденды от достижений наших учеников и достижений наших своих собственных. Вот. Собственно, по вопросам, которые повестки, моим вопросам повестки, все. У нас остается еще одно выступление, о котором я говорила. Сейчас я подключаю выступление Анны Евгеньевны Шмелевой, которая нам расскажет о возможностях социальных сетей, возможностях в организации, образовательной организации. Если есть вопросы, если есть какие-то предложения, пожалуйста, можно написать в чате. Я думаю, что сам материал можно еще раз пересмотреть. Вот здесь я опять обращаюсь к вам. По поводу публикации методических материалов, получения лицензий, проведения совместных мероприятий, выставки, конкурсы детского творчества, выставки, мастер-классы и так далее, консультации, организация семинаров, вебинаров по темам, связанных с нашими направлениями, экспертная деятельность и так далее. То есть вот даю вам телефон, куда можно позвонить, и электронный адрес, на который можно написать. Я не прощаюсь, я буду завершать собрание после выступления Анны Евгеньевны, поэтому приглашаю к просмотру. Значит, включаю. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я преподаватель художественных дисциплин детской школы искусств города Сосногорска. Шмелева Анна Евгеньевна. Мой доклад называется «Сообщество в соцсетях. Его положительные стороны». 1,5 года назад мы с коллегами решили создать группу нашего художественного отделения ВКонтакте. Когда мы планировали создать это сообщество, ставилась следующая цель: улучшение качества образовательных услуг на базе художественного отделения детской школы искусств. И это стал наш проект, задачами которого были формирование известности, популярности талантливых учеников и преподавателей, привлечение единомышленников с помощью хэштегов, например. Следующей задачей было создание быстрого канала связи между образовательным учреждением и родителями обучающихся.
и формирование репутации учреждения как современного, перспективного. На момент создания группы у нас еще не было опыта по ведению подобных сообществ в социальных сетях. И мы даже не подозревали, какую помощь в образовательном процессе может принести данное сообщество. Наши посты и публикации стали хорошей поддержкой для формирования более качественного уровня образовательных услуг школы искусств. Задачи, которые мы поставили, мы планировали решать через следующие публикации. В первую очередь, это фотографии выполненных детских работ, через трансляцию информации, объявлений, или изменений в расписании, и через трансляцию учебного материала. В 2020 году в связи с карантинными мероприятиями появилась необходимость формирования нового опыта передачи знаний. Это могли быть видеоуроки, презентации, и социальные сети стали значимой платформой для организации образовательного процесса. За достаточно небольшой период ведения группы ВКонтакте у нас с коллегами сформировался опыт, итоги которого я хочу вам сейчас рассказать. Публикации детских работ приносят следующие результаты. Во-первых, художник, будь это ученик или педагог, получает зрителя, что в свою очередь дает чувство востребованности художнику. А ощущение востребованности – это дополнительная мотивация для развития творческих способностей и обучающихся, и преподавателя. Следующий результат – это возможность проводить самостоятельно ученикам сравнительный анализ своих работ на фоне других. В свою очередь способствует положительной рефлексии обучающегося. Очень важно для преподавателя, что накапливается база творческих работ, что позволяет наглядно представлять рост конкретного ребенка по каждой учебной дисциплине. Следующий наш пункт – это трансляция информации, объявлений, изменений в расписаниях, которые тоже приносят свои положительные плоды. Во-первых, это минимально затрачиваемое время преподавателя. Уже нет необходимости звонить каждому родителю и ребенку, чтобы сообщить об каких-то изменениях в расписании. Это быстрая достаточно доставка информации. Также группа ВКонтакте дает возможность вести переговоры с родителями и с детьми, имея быструю обратную связь. И еще наш один, возможно, рассматриваемый контент – это трансляция учебного материала. Соцсетью ВКонтакте пользуется 70% населения России, поэтому она является самой доступной площадкой для обмена информацией для многих родителей и обучающихся. В группе ВКонтакте можно публиковать различные учебные материалы. Видеоуроки, тесты, мастер-классы, демонстрационный материал, возможные предлагаемые задания, тесты, статьи, изображения, аудио и выполненные обучающимися задания. При этом учебные, наглядные и дидактические материалы можно создавать самостоятельно преподавателю, а можно заимствовать у коллег, если своя собственная база еще не сформировалась. И исходя из накопленного опыта, мы можем сделать следующие выводы. Мы изучили всю информацию, получаемую нами и отдаваемую нами, и исходя из наших выводов, мы увидели очень значительные положительные стороны, плюсы, скажем так. Во-первых, плюс для учреждения. Формируется представление о работе преподавательского состава и конкретного преподавателя. Увеличивается возможность контроля над образовательным процессом со стороны руководства и родителей. Уровень преподавателя виден всем. Для сильных педагогов это плюс, для менее компетентных учителей есть повод начать поднимать свой профессиональный уровень.
И с помощью группы у преподавателя появляется больше возможностей для обмена профессиональной информацией. Благодаря наличию функциональной взаимосвязи между родителями и детьми и преподавателями школы, с помощью группы также можно отследить отношение конкретного родителя к процессу обучения своего ребенка. Группа позволяет передавать свой опыт коллегам, делиться идеями, находить единомышленников для некоторых мероприятий и проектов, что делает профессиональные связи более крепкими. У преподавателя формируется общая картина по каждому обучающемуся, благодаря той информации, которую он получает в своей группе ребенка. Плюсы для родителей, что сформирована виртуальная среда, которая позволяет отслеживать образовательный процесс в художественной школе. Из этого выходят такие положительные стороны, как возможность родителю оценивать тоже уровень умения, знаний, навыков своего ребенка. В свою очередь, это помогает избежать конфликтов с преподавателем при оценивании работ, например. Или дает возможность отстоять право на более высокую оценку, чем поставил преподаватель. С помощью, если родитель следит за группой и за результатами труда своего ребенка, то ему будет легче оказывать моральную поддержку своему ребенку. Например, репост записи можно сделать на свою страницу, или оставить какой-то комментарий, положительный отзыв, или даже просто поставить лайк. Все это отображается и видят и преподаватели, и обучающиеся. Также у родителей появляется возможность иметь представление о том, какие практические задания выполняются обучающимся в процессе обучения. И появляется возможность оказывать своим детям материальную поддержку, получая стабильную информацию о том, какие материалы и оборудование необходимы для выполнения конкретных заданий. Также родители могут отслеживать посещаемость занятий обучающимся, знать, какие практические задания им были не выполнены по причине отсутствия на занятиях или при отставании. Вообще, помощь родителей в образовательном процессе – это самый первый положительный результат, который мы смогли отследить. Мама одного из обучающихся увидела, что из всей группы только ее ребенок не выполнил определенное задание. И она создала максимальные условия для того, чтобы обучающийся не отстал от группы. Стабильное ведение группы формирует среду открытости и доверия к организации образовательного процесса. В образовательной организации формируется положительная репутация, имидж преподавательского состава и повышение доверия ко всей нашей команде. И также применение современных технологий – это тоже формирование репутации учреждения как современного, перспективного. У ведения группы есть еще и определенные минусы, которые мы тоже увидели. Возможно, мы их не все изучили, но вот то, что мы заметили, я тоже хочу озвучить. Первый минус. Так как транслировать учебный материал посредством электронных технологий не является обязанностью преподавателя, не поощряется материально, не описано в уставе учреждения, то это ведет к тому, что не все члены коллектива готовы работать в данной области. Тем самым отсутствие виртуальной активности со стороны одного из педагогов создает всевозможные препятствия для командной деятельности. И ведет к следующим фактам. Это к отсутствию возможности увидеть опыт и материал, полученный обучающимся в образовательном процессе в целом. Развитие и формирование практических навыков и умений в процессе обучения группы в целом отслеживаются реже, примерно раз в полгода во время просмотров, чем при применении электронных технологий. У детей, чьи работы преподавателя не
выставляет в группе, формируется комплекс незнания и неумения. Детям кажется, что их работа не нравится преподавателям, поэтому их не публикуют. И это не просто так сказано, это действительно дети озвучивали, что им так кажется. То есть они реально жаловались, что их работы не выставляют, потому что, скорее всего, преподаватель считает недостойными их работы, хотя у других преподавателей эти дети идут в числе самых сильных обучающихся. Ну, еще один минус – это возмущение родителей, тех обучающихся, чьи результаты обучения не транслируются. Вот, например, на родительском собрании родители изъявили видеть в группе в ВК работы своих детей, которые не публикуют по причине того, что это не является прямой обязанностью. Ну, нам приходится объяснять, что это личная инициатива преподавателя. Хочет – публикует, не хочет – не публикует. Имеет право и не публиковать, в общем-то. Ну и самое обидное, что все недовольство образовательным процессом, ну вот, например, тем же отсутствием публикации, адресуется администраторам группы, даже если администраторы не причастны к сложившейся ситуации. То есть так как администраторы являются самым быстрым каналом связи, то весь негатив тоже получают они. На этом я свой доклад заканчиваю. Спасибо большое за внимание. Доклад Анны Евгеньевны Шмелевой с города Сосногорска. Она поделилась своими впечатлениями о формировании специальной группы в сообществе, в социальной сети ВКонтакте. Я думаю, что вы многие используете эту социальную сеть для выстраивания коммуникаций, но вот это впервые выступление, на которое решился преподаватель детской художественной школы, чтобы поделиться своим опытом. Я очень рада, что такое выступление состоялось. Я думаю, что с Анной Евгеньевной мы еще будем работать, и мы сделаем этот материал до публикации. То есть мы опубликуем ее содержание в методической копилке Республиканской методической объединения предметной области искусства. На завершение собрания я хотела вам показать несколько книг, которые я привезла из Москвы, чтобы вы знали, что эти книги можно использовать, их можно посмотреть. Я покажу их. Вы знаете, что у нас всегда бывает проблема, как написать статьи, как сделать публикацию. То есть московские коллеги мне передали книгу «Юсовские чтения. Социокультурный портрет современного ребенка. Российский зарубежный опыт». Вот эта книжка, она позволит посмотреть, на каком уровне, на каком содержании, собственно, пишутся статьи в нашей области. То есть обратить внимание, какие темы актуальны, как материалы формируются, как оформляется статья. И я думаю, что прийти посмотреть, как со сборниками работают коллеги, это для вас будет составлять колоссальный опыт. Я думаю, что если вам нужна вот эта необходимость посмотреть эти материалы, то есть эта книга есть у меня. Вторая книжка, которую мне предоставили, это монография. Монография «Потенциал фестивально-конкурсного движения в процессе социализации обучающихся». Собственно, об этом мы уже не один раз говорим, да, и это тоже предоставил Институт художественного образования и культуры РАО. То есть тема, она актуальна, и мы сами с вами в этом направлении работаем не один раз, но до монографии у нас, конечно, дело еще не дошло, но рано или поздно наши материалы, если мы их всех соберем в одно издание, они могут иметь тоже монографический потенциал. Поэтому еще раз, не стесняйтесь, начинайте работать, обрабатывайте свои материалы, и их мы всегда каким-то образом попытаемся обосновать, оформить, и у нас тоже могут появиться такие монографии. Это для опыта работы. Кроме того, на конференциях Лариса Александровна всем нам подарила вот такую книжку. Она, может быть, не очень видна, потому что у нее зеленый фон. Мне сказали, что, скорее всего, не увидится эта книга, но, тем не менее, все равно буквы читаются. Называется она «Форсайт проект».
Искусство образования 21 века. Это тоже статейный сборник, он немножко более методически близок к вам, как работникам школ, образовательных организаций, чем юсовские чтения, но тем не менее, вот именно здесь тоже можно увидеть материалы, как формируются эти сборники, какие материалы публикуются, и смогут ли ваши материалы войти в такие сборники, я думаю, что смогут, если вы захотите, собственно, принимать участие в материалах, то есть в работе Международного союза педагогов-художников. Еще одна книга, очень тоже, я думаю, для нас будет полезна, потому что она содержит хороший иллюстративный материал. Это актуальная проблема преподавания предмета композиции в детских художественных школах, детских школах искусств и учреждениях среднего профессионального образования. Нам такой каталог выдали в Академию художеств, и там тоже идут статьи, и я думаю, это будет интересно. Их всегда можно будет у меня посмотреть. То есть издания очень качественно выполнены, хорошее содержание. И всегда можно опереться на это издание, посмотреть, какие публикации выходят в материалы для того, чтобы их можно было показывать на всероссийском уровне. Кроме этого, я привезла 2 каталога, их тоже можно посмотреть. Это Российское общество Рериха выпускает каталоги по теме выставки «Мы дети космоса». То есть они ежегодно проводят этот конкурс. И здесь опубликованы работы. Чем хороши каталоги? Каталоги хороши, чтобы можно увидеть, какие работы, какие творческие работы, собственно, побеждают и принимают участие в конкурсах. Их статусность, их уровень. И для этого каталоги нужны. И можно принять участие с детьми в этом конкурсе, потому что очень хорошая поддержка организаторов. И собственно, вот когда такой каталог выходит, и вы знаете, что у вашего ребенка здесь есть работа, это просто замечательная работа для вашей аттестационной формы. Кроме этого, я привезла каталог сказки мастера, каждый народ художник. Это Союз педагогов-художников выпустил такой каталог, то есть его можно посмотреть. Кроме того, подарочный экземпляр «Детские коллективные работы». Вы знаете, что по программам Неменского в начальной школе и в основной школе очень часто мы делаем крупные коллективные работы. Здесь предложены варианты для этих коллективных работ, их можно посмотреть. И еще один очень замечательный подарок, это от Бориса Михайловича Неменского. В этом году мы исполнилось 98 лет. И вот с подписью, я потом думаю, что это будет все храниться в Союзе педагогов-художников. Вот такое издание тематическое, это Великая Отечественная война, произведение Бориса Михайловича Неменского. Вот такое подарочное издание еще у нас имеется. Его тоже можно посмотреть. Ну, газетка Академии художеств, вот я ее привезла, поэтому вот эти книжки, они все как бы в нашем праве использования. И еще один анонс, очень короткий, потому что у нас есть договоренность с Санкт-Петербургом, что мы с вами должны организовать семинар, где-то, может быть, октябрь-ноябрь, семинар, связанный с музеем педагогики и искусства. Это, если вы слышали это слово, то это связано с формами дидактических материалов, которые формируются в музейную коллекцию. И вы, как педагоги, художники, можете принять участие как в семинаре, так и в создании экспозиции этого музея. Вот такая договоренность есть. Я думаю, что мы обязательно его проведем, мы обязательно его прорекламируем. Этот семинар, именно очный семинар, приедет к нам представитель Санкт-Петербурга, они с нами поработают. Я думаю, это будет очень интересный опыт, который мы можем с вами получить. Ну, собственно, все. Коллеги, я с вами прощаюсь. Я жду ваших откликов по результату нашего сегодняшнего республиканско-методического объединения. К сожалению, вот под конец у нас немножко тут гремит что-то, может быть, это мешает восприятию нашего речи. Ну и на сегодня я прощаюсь. Мы заканчиваем. До свидания. Очень рада была поделиться с таким количеством новостей. До свидания. До скорых встреч.